Отец Андрей меняет клавиатуру, и клавиатура приклеена на клепке. И чтобы клавиатура не гуляла после замены, когда вы печатаете, эти клепки нужно заменить на винтики. Вот, собственно, мы закрутим специальные винтики на этот MacBook, и все будет по высшему разряду. MacBook этот от Dodo Pizza, от корпорации. И, собственно, если вы из корпорации, то пишите мне в личку. Мы договоримся. Если у вас парк техники от 100 макбуков, мы можем говорить о сотрудничестве. Вот. И все будем делать напрямую для вас. А напрямую это значит быстрые сроки, хорошие цены и высокое качество.